добрейшего дня. На сегодня у нас такая довольно простая задача. Надо поменять переднюю подушку. Вот, не знаю, видно вам, не видно, там трещины есть. Вот. Для этого нам надо всего, по сути, два инструмента. Это башка Е18 с трещоткой и ключ на 18. Кстати, где он? Вот. Откручиваем башкой вот эти два болта. Я их уже на самом деле выкрутил. Здесь ключом придерживаем. Дальше вынимаем. Забыл самое главное. Сначала поддомкрачиваем немножко движок, чтобы с этой подушки снять напряжение. Не забывайте про вставочку, чтобы не погнуть ничего, не попортить. Снимаем болты. Тот, который подлиннее с гайкой сюда, покороче спереди. Вот, выняли подушку. Снимается она абсолютно легко. Здесь вот, не знаю, видно вам, не видно. Короче, есть трещины уже по резине, по этой. Берем потом новую подушку и вставляем ровно на то же место. Раз болт наживили. Два. Болт просунули, гайку наживили. Вот по сути и все. Дальше зажимаем, снимаем с домкрата. Вот, замена и произведена. Всем удачи, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, жмите колокольчики. Ну, в принципе, вы знаете, что делать.